Ой, ты что же там? Не видел, что ли? Он... Есть. Блять. Этот виноват. Oh, oh shit. Ёб твою душу, мать-то. Сверхъестественного. Но для достижения этой цели ты не должен стремиться только к конечному. Ёпсель-попсель. Саша! Ой! Сань, ты целый? Да. Слава тебе, Господи. Ебать.
Блять! Ё-моё! 12800. А, нихуя, Land Rover 13600. О, есть. Надо же. Охуя себе, Ну, он мой близкий человек. Ёб твою мать. Ёшкин кот. Бля. Тихо, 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 тихо. Скоро, скоро. Блять, Димка, останавливайся по голове. Не клади трубочку, расскажу, где... По воскресеньям и понедельникам до 22 по Москве. На ДФМ наступает время ритмического отдыха. Ебануться. Расслабиться и получить истинное музыкальное удовольствие. Охренеть. Но, Антон, они опять хотят подать то же блюдо. Ди Каприо, вот ты вспомнил «Авиатора», опять же будет что-то в этом. Как ты. Ну, ой, поэтому... Ёбаный в рот, Славик, а ну Славик.
Фокус будет тоже амбразура. И тоже. Ну, блядь, ну кто ты? Ну, блядь, ну кто ты? Бросил меня муж, наплевать на весь мир. Бросайте вы мне прорубь, не папа, а я. Где товарищи? Хера себе. Ты там не видел просто. А он ближе в 2 раза. Блядь! Пиздец! Что ли, моих родителей удрачивать? Что там? Как это он так? Как это он так? Алёш, Как так? вот эта сука его подрезала. Мамин парень. Блядь. Ой, его заносит. Да, я вижу, что его заносит. Мама дорогая. Да уж. Так. Блядь, туда... Цены на золотые цепи и браслеты 585 пробы от 1980 рублей. Большое застолье, шикарный букет. Любимая, нам не позволят Главным событием салон свадебных платьев Топ Брайт. Распродажа.
красиво. Я не успеваю. 19:30, в смысле, пол-восьмого. Я помню. О, дурачок. Мы это сняли? Да. Оле, имам го на камерата, Поставам. Имам го на камерата, чакай. Сука, уебки. Чё, мозгов-то нахуй вообще нету, блядь? Да нахуй надо. Пропусти, да. Конечно. Ебать. Anders das Bühnengeschehen. Dort war Boulevardkomödie von Frankfurt.
понятно, да? Вот. Или